Сегодня мы будем делать фальш-камин. Конечно, его можно делать из разных подручных средств, но так как у нас остаток гипсокартона, сегодня мы его используем, чтобы не выбрасывать. И профиля. Профиля бывают разные. Нам нужен профиль УД, это маленький, и профиль ЦД. Маленький профиль мы крепим к стене, и потом в него будем вставлять профиль побольше. Это приблизительно выглядит вот так. Мы размечаем контуры камина на стене и на полу. Шаг первый. Крепим полупрофиль. Для этого нам понадобится шуруповерт, шурупы, в принципе, все. Для того, чтобы проще сделать разметку под дюбеля, мы сначала прикручиваем профиль, потом мы его выкручиваем, и у нас остаются отверстия. В эти отверстия мы будем вкручивать дюбеля по гипсокартону. Шаг второй. Сейчас мы будем делать разметку нашего камина на гипсокартоне. Для прорезания этого отверстия мы использовали специальный нож для гипсокартона и пилу. Но также можно использовать любой нож, любую пилу, которая есть у вас под руками. К вырезанному гипсокартону мы крепим профиля в задней стороне. Камин мы решили делать без каркаса, потому что это недорогой дачный вариант. Берем широкий профиль, вырезаем по четко заданным нашим размерам. Как говорится, 7 раз отмерь, 1 отрежь. И вставляем в наши закладные, которые мы подготовили до этого. Открою маленький секрет. Чтобы профиль входил в другой профиль намного проще, его нужно подрезать. И фиксировать мы этот профиль будем бложками. Что нам осталось сделать? Обшить его гипсокартоном, вывести декоративную трубу, покрасить и задекорировать. Она не сильно у нас забирает много места. У нас так, как бы и так комната получается маленькая. Ты знаешь, мне кажется, наоборот, этот камин, он несет более такую декоративную функцию. И Надо как-то разделить вообще по функциям, да, зону? Да, нашу зону для отдыха. Поэтому, так как у нас здесь нет настоящего камина, будет такой очаг. нам нужно будет повесить какой-то телевизор, и просто вешать его на стену будет как-то банально, мне кажется. Да. Поэтому интересно будет, если он будет так обыграно именно этим фальш-камином. Под камин, да, будет здорово. Так как это был вообще очень маленький домик, и тут было 2 маленьких комнатки. Одна у нас была столовая, а вторая комната была как бы и спальня, и зал, и общая комната. Но они были очень маленькие и очень такие тесные. Поэтому мы демонтировали перегородку и таким образом сделали одно большое пространство, в котором люди могут и есть, и спать, и отдыхать. А для того, чтобы придать ему какой-то характер, мы взяли стиль ар-деко, использовали его элементы. Это очень праздничный, очень такой насыщенный, пышный стиль. Он будет очень хорошо подчеркивать функцию этой комнаты. По задумке наших дизайнеров мы будем декорировать этот камин пенополистироловым плинтусом.